Садовника Светлана. Стихотворение Некрасова памяти Добролюбова. Суров ты был, ты в молодые годы умел рассудку страсти подчинять. Учил ты жить для славы, для свободы, но боли учил ты умирать. Сознательно мирские наслаждения ты отвергал, ты чистоту хранил, ты жажде сердца не дал утоления. Как женщину ты родину любил. Свои труды, надежды, помышления ты отдал ей. Ты честные сердца ты ей покорял, взывая жизни новой и светлый рай, и первый для венца, которого ты любовнице суровой. Но слишком рано твой ударил час, и вещее перо из рук упало. Какой светильник разума угас, какое сердце биться перестало. Года минули, страсти улеглись, и высоко вознесся ты над нами. Плачь, русская земля, но и гордись. С тех пор, как ты стоишь под небесами, такого сына не рождала ты, и в недра не брала свои обратно. Сокровища душевной красоты совмещены в нем были благодатно. Природа, мать, каких таких людей ты иногда не посылала миру, заглохла б не до жизни.